Привет, дорогие мои! Ну что, к нам в Германию пришла зима. Конечно, где-то идет дождь, где-то ветер и шторм, а у нас вот под Кёльном, 30 километров от Кёльна, снежок лежит. Вот сейчас, правда, немножко его уже меньше стало, но вот сзади меня елочка была вчера еще полностью покрыта снегом. Я что хочу сказать. Я никогда ни разу никого не просила ставить мне лайки и подписываться на мои каналы. Но я просто приглашаю вас послушать. У меня один канал о любви. Я там выставляла аудиорассказы, отрывки из романов о любви, которые сама написала. И канал о том, как выйти замуж, а это тоже про любовь. Так что заходите, слушайте, очень много интересного. И там, где про брак, это в основном про Германию, про немцев, про ментальность. Ну, в общем, интересно. Любви вам всем!